Дамы и господа, о великих композиторах, которые писали великую классическую музыку, всегда слагали легенды. Одна такая легенда гласит: пришел как-то к Моцарту Сальери и говорит: Вольфганг, денек-то какой сегодня расчудесный. Гуляя по лесу, я насобирал тебе целое лукошко грибов. Ха, а вдруг они ядовитые? Что значит вдруг? Долго еще будут спорить о том, правда ли, что Сальери отравил Моцарта. А сегодня Сергей Дроботенко и Игорь Маменко покажут вам свою версию тех далеких событий. И вновь щекочут нервы нам в очередной премьере. И вновь бушуют страсти там, где Моцарт и Сальери. Сегодня вынесем Сальери новый приговор. И станет явным то, что было тайным до сих пор. Часы пробили 10. 12, идиот. Уставший летний вечер подругу ночь зовет. Но не один я буду сей вечер коротать. Ко мне приятель Моцарт грозился забежать. Всегда с двояким чувством я жду его приход. В глубоких недрах сердца любовь к нему живет. Но главное моей тайны, увы, не знает он. Ведь я же не мужчина, я женщиной рожден. Отец хотел лишь сына, чтоб завещать потом все то, что непосильным нажито трудом. И мать моя блудница решилась на обман. Чтоб не терять наследство, родился хитрый план. Отцу солгали дерзко, что мальчик у него. Папаша так напился, что к вечеру того. Узнали все, наследник пришел к Сальери в дом. С тех пор всю жизнь я маюсь в обличии мужском. На мне мужские платья, всем щеголем пример. Они надежно прячут четвертый мой размер. Но где меня не знают, могу побыть собой. За мной тут приударил Бетховен молодой. Совсем юный мальчик, но так увлекся мной. Да, трудно удержаться перед такой красой. Второй такой богини на свете нет нигде. Клянусь, была б возможность, женился б на себе. И все же всех милее мне Моцарт дорогой. Но он, похоже, счастлив с супругою змеей. О нет, мне с этой мыслью на свете не прожить. Из нас двоих уж лучше кого-то умертвить. Скажи, двуликий Янус, мне истребить кого? А? Я тоже, если честно, считаю, что его. Ну что, пора решиться. Его я отравлю. Сластить вино не надо, я терпкое люблю. Прости, я задержался. Досадная случайность. Увы, несовместимы талант и пунктуальность. Ты знаешь, оправдание я подберу всегда. Не на свидание к бабе спешил же я. Ну да. Бетховена я слушал. Талантливый юнец. Боюсь, что Людвиг Иванович и нас затмит в конец. В интрижке мне признался.
Амуры с ним крутила, цитирую дословно, «почтенная кобыла». Он на балу лошадку тупо встречал не зря. С вульгарной пошлой мушкой. Да вот, как у тебя. Казалось в тусклом свете, что девушка юна. А девушка-то с Рубинсом еще была дружна. Он пригласил нимфетку на строгий минуэт. Спросил с конфузом легким, а сколько даме лет? Но юноша Бетховен немного глуховат. Послышалось 16, а было 60. 59. Как в гости к ней явился, прозрение наступило. Хотел в бега податься, да тетка дверь закрыла. Всем гениям полезно пинка дать в нужный час. Пришел домой Бетховен, наш горе-ловелас, и в бешенстве дал волю ругательным словам. Орган к себе придвинул, родил. Ба-ба-ба-бам! Такого оскорбления не знала я давно. Ну, Моцарт, ну, Бетховен, все мужики трепло. На этот раз, голубчик, ты не спугнешь меня. Я отравлю твой гений, но отравлю любя. И на плите надгробной, где вечный твой причал, напишет кто-то скорбно, он слишком много знал. Для верности, для пущи, ведь важен результат, пущу я в ход последний и самый сильный яд. Нам за любовь бы выпить давно уже пора. Любовь, любовь, он и она, коварная игра. То закружит случайно в водоворот страстей, то разлучит внезапно уже на склоне дней. Она приходит к старцам и не щадит детей. Мой тост весьма изящен. Прошу, Сальери, пей. Традиция есть, Моцарт, от пращуров дана. Тостующий пьет первым, желательно до дна. Тебе по праву первым сей кубок осушить. И я, конечно, выпью попозже. Может быть. Признаться, странно слышать мне мысли твоих суть. Как будто ты меня здесь задумал травануть. Умру среди пюпитров, свечей и гобеленов. Да он еще провидец наш Нострадамус хренов. Твой реквием роскошен. Сильнее мне написать. Ты вроде намекаешь, что можно помирать? Да ну тебя, пей, Моцарт. Но только осторожно. Ты так смешон, Сальери, что просто сдохнуть можно. Да, сдохнуть можно быстро. Уйти в небытие. И коль не сдохнешь ты, тогда придется мне. Я выпил все на счастье. А может, на беду. Черед и твой приходит. Прошу. Я подожду. Ну, расскажи, дружище, о всех интригах томных и о своих победах на всех фронтах любовных. Ведь ты ходок, Сальери, хотя давно не юн. Да что с тобой? Ты бледен? Да я вообще бледун. Как будто бес вселился или нашло затмение. Живу под тяжким грузом срамного вожделения. Всем фрейлинам игривым любовный дал урок. Сальери, ты ужасно слаб напередок. Чуть шевельнется кто-то, уже к нему несусь. Пожалуй, я на время с тобою затаюсь. Подумаю про женщину, и все внутри кипит. Ты мне скажи, приятель, животик не болит? Болит, и все сильнее, как будто я родил. Я думаю от смеха. Ну, Шейма, уморил. А что за порошочек вот тут на дне скопился? А это, верно, яд так плохо растворился. Но кто подсыпал яду, помимо моей воли? Себя я исключаю. Сальери, ты ли, чё ли? Признаюсь откровенно, я тайну берегла.
Я женщина, мой мальчик. Так ты не то сняла. Я алчила тебя, но ты алкал другую. И ревность породила интригу роковую. Любовь моя к тебе, однако, не остыла. Вам в парике, гражданка, гораздо лучше было. Мои сонаты нажили врагов себе давно. Так ты не из-за музыки? Да музыка дерьмо. Понравиться хотела всего лишь я и только. Понравиться хотела? Я бы не выпил столько. Что ж, равнодушие Моцарт сполна ты искупил. Мне кажется, что даже чуть-чуть переплатил. Твой яд чудесный прост. Жизнь за него отдам. Серьезно? Если хочешь, тебе его продам. Не промах ты, Сальери. Узнал на склоне дней. Ну, баба — это полбеды. Так ты еще еврей? Так знаешь же, что Бетховен мою познал красу. Вот черт. Такие тайны в могилу унесу. Чтоб преступлений громких нам распознать мотивы, всегда ищите женщину, шершаляфам, мужчины. Маэстро мертв. Да. Почти что. Жаль, не свершилось чудо. Хотел тебя послать, но вижу, ты оттуда.